К микрофону приглашается член парламентской фракции партии региона народный депутат Украины Анатолий Близнюк. Дорогие сограждане и те, которые э, здесь на этой площади, и те, которые на других площадях, все-таки давайте мы э, определимся, что же мы хотим? Либо мы строить хотим нормальную цивилизованную страну, либо мы хотим через ну, определенные моменты работать по принципу, чем хуже, тем лучше. Вот то, что есть сегодня, это э, очень небезопасная ситуация для страны, тем более в той экономической ситуации, в которой находимся мы. Но не конкретно мы, как Украина. Украина в том числе, как и весь мир, в рецессии. И все находят варианты, как выходить из этого, как делать так, чтобы люди смогли не потерять свой жизненный уровень. Но э, определенная часть нашего общества на сегодняшний день с политических соображений, именно с политических соображений, и в основном это молодежь, которая, э, скажем так, имеет желание жить европейской семье, но с перспективой, я подчеркиваю, с перспективой иметь безвизовый режим. А экономическая ситуация, она была вчера и есть сегодня. И в этой ситуации она лучше быть не может. Да, то, что было э, на площади не есть оптимальным. И мы должны понимать, слушать друг друга, и не только слушать, но и слышать. И нам необходимо изменить акцент из политической составляющей на экономическую, или, по крайней мере, честно самим себе сказать, а к чему же мы идем. Вот давайте мы проанализируем все митинги, центральный, скажем, Майдан Киева и все то, что делается по стране. Мы говорим о том, что мы за улучшение жизни людей, мы за евроинтеграцию там, за э, жизнь по-европейски. А кто-нибудь видел лозунги, на которых написано, мы готовы ради завтрашнего безвизового режима перспективы уже сегодня и лозунг. Мы за сокращение социальных затрат. Нет таких лозунгов. Мы готовы поднять тарифы и вытерпеть эти тарифы на газ, электроэнергию и другие услуги до европейского уровня, которые в два, а по некоторым странам в три раза против Украины выше этих лозунгов. Нет. Никто не говорит о том, что давайте заморозим заработную плату, давайте заморозим пенсии уже сегодня, для того, чтобы завтра получить безвизовый режим. Никто не сказал, что мы э, не идем в семью европейскую. Мы есть Европа. Украина ⁇ это европейская страна. Но уровень развития, если в целом по Евросоюзу 21 тысяча долларов на каждого человека ВВП, а в Украине 3,5. Так если мы хотим, давайте увидим опыт Болгарии, которая вступила в Евросоюз, давайте увидим опыт Румынии, пообщаемся с людьми, пусть Евросоюз предложит нашей молодежи, она не только по телевизору, чтобы видела, а пообщалась с людьми. Как им живется, если мы готовы на вариант шоковой терапии лет на 5-10? А потом разберемся. Пожалуйста, давайте принимать решение. И президент вчера об этом сказал. Но это должен быть диалог. Поэтому сегодня и та часть общества, которая однозначно требует подписания ассоциации. И это однозначно не вступление в Евросоюз, который тогда мог бы нам дать какие-то деньги из своих структурных фондов. Это только лишь свободная торговля, договор о свободной торговле. И мы откроем свои границы, и придут из товары, и мы не возражаем. Но мы должны понимать, что таким образом мы убьем собственного производителя. Сказал А. Надо говорить БВ и весь алфавит до конца. Кроме нас, никто не решит наши проблемы. Ни немцы, ни румыны, ни тем более греки за нас работать не будут. И та ситуация, которая есть сегодня на Западной Украине, где принимаются решения по забастовке, она наоборот усугубляет ситуацию. И в этом в этой ситуации тем более необходимо садиться, разговаривать, договариваться внутри страны, а потом уже говорить, на каких условиях мы, ради чего мы готовы подписать с ассоциацией это соглашение. Оно однозначно будет подписано и подписано в интересах украинского народа. А то, к ее там на той стороне кажет «ганьба», То хай він подивиться на себе і побачить батька свого, який завтра залишиться без роботи. А студент, син, чи дочка його стоїть на майдані. І завтра йому сплачувати за навчання сина чи онука нічим буде. Тому треба дивитися на все дуже комплексно. І ніяк не треба. Работать на чийсь интерес, чи российский, чи европейский, треба работать на украинский интерес. Я вас все і благодарю вам. А на народний народный депутат Украины поприветствую его.